В декабре 1991 года, когда офицеры прокуратуры независимой Киргизии вошли в здание бывшего Центрального комитета Компартии на улице Фрунзе, они обнаружили нечто, чего по всем правилам не должно было существовать. В подвальном помещении, за тройной стальной дверью, без номера на карте здания, находился сейф размером с холодильник. Код знали только трое. Когда сейф вскрыли, внутри оказались 20 стандартных золотых слитков весом по килограмму каждый, упакованные в промасленную бумагу 70-х годов, и тетрадь в черном кожаном переплете с записями от руки. Почерк был узнаваемым. Принадлежал человеку, который 20 лет руководил идеологическим аппаратом республики, никогда не занимая первый пост, но держа в руках все нити. Усен Сыдыков. Но уже через 3 дня после обнаружения, когда журналисты начали задавать неудобные вопросы, золото исчезло из хранилища прокуратуры. Тетрадь тоже. В протоколе осталась только одна строчка. Изъято 20 предметов, предположительно драгоценный металл. Кто забрал эти слитки? И главное, что именно было записано в той тетради, если ее уничтожили так поспешно, что даже не успели сфотографировать страницы? Представьте себе республику, где средняя зарплата рабочего на текстильной фабрике составляла 120 рублей в месяц. Страну, где очередь за мясом начиналась в 5 утра, а к 8 уже ничего не оставалось. А теперь представьте человека, у которого в личном сейфе лежит 20 килограммов золота. По курсу 1991 года это эквивалент $300 000, сумма, за которую можно было купить 100 квартир в центре Фрунзе. Но золото — это только то, что нашли. Свидетели из окружения Сыдыкова, которые сегодня согласились говорить при условии анонимности, утверждают, существовали еще как минимум 3 тайника. Один в служебной даче в Иссык-Кульской области, где Усен Абдыкалыкович проводил выходные. Второй — в кабинете на 3-м этаже здания ЦК, за фальшпанелью, замаскированный под книжный шкаф. Третий, самый загадочный, располагался где-то на территории бывшего монастыря в предгорьях Алато, в месте, куда Сыдыков ездил якобы на охоту. Но деньги и золото — лишь видимая часть системы. Настоящее богатство Сыдыкова было в другом. Он контролировал назначения на все ключевые посты в республике, от директоров заводов до ректоров университетов. Чтобы получить должность, нужно было пройти через его кабинет, небольшую комнату с окнами на площадь Ленина, где висел портрет Маркса и стоял старый дубовый стол, доставшийся еще от царских чиновников. Те, кто там бывал, вспоминают. Сыдыков никогда не повышал голос. Он говорил тихо, почти шепотом, и это заставляло посетителей наклоняться ближе, чувствовать себя заговорщиками. Каждый визит оставлял ощущение личного долга перед этим человеком. Долга, который рано или поздно нужно было возвращать. Кто-то возвращал услугами, кто-то информацией, а кто-то конвертами с деньгами, которые оставляли в ящике стола, даже не обсуждая сумму. Это была система, которая работала безупречно, потому что каждый участник знал — Сыдыков помнит всё. Он никогда ничего не записывал при свидетелях, но память у него была феноменальная. Однажды, через 10 лет после назначения, он напомнил одному директору завода точную дату их первой встречи и сумму, которую тот тогда обещал, и забыл выплатить. После этого разговора директор лишился должности за неделю. Деньги текли по сложной сети, которую не мог отследить никто, кроме самого Сыдыкова и, возможно, его ближайшего помощника, человека по имени Тактобек, бывшего бухгалтера, который стал личным секретарем идеологического аппарата. Тактобек умер при загадочных обстоятельствах в 1993 году, через 2 года после распада Союза, не дожив до 50. Официальная причина — сердечный приступ. Но его вдова, которая сегодня живет в небольшой квартире на окраине Бишкека, говорит иначе. За месяц до смерти Тактобек сжёг все свои личные архивы во дворе их дачи. 3 больших чемодана документов. Жена спросила, зачем, он ответил: «Меньше знаешь, дольше живешь». В последние недели он стал параноидальным, проверял телефон на прослушку, не открывал дверь незнакомцам. И вот этот человек, который знал, куда уходили деньги республиканского бюджета, умирает внезапно и молча.
Никаких предсмертных записок, никаких показаний. А через год после его смерти вдове приходит анонимный перевод на крупную сумму, достаточную, чтобы купить квартиру и не работать несколько лет. Кто отправил эти деньги? Было ли это платой за молчание или жестом милосердия человека, который все еще контролировал ситуацию из тени? Следы финансовой империи Сыдыкова вели далеко за пределы Киргизии. В архивах швейцарского банка, который частично рассекретили в 2000-х годах, всплыла любопытная деталь. Счет на имя некой офшорной компании, зарегистрированной в Лихтенштейне, в 1987 году. Владелец компании скрыт за цепочкой подставных директоров, но география переводов рассказывает свою историю. Деньги поступали из Москвы, Алма-Аты и Фрунзе. Затем переводились на счета в Лондоне и Цюрихе. Сумма, прошедшая через этот счет за 5 лет, около $2 миллионов. По тем временам это состояние, сравнимое с годовым бюджетом небольшого района Киргизии. Журналисты, которые пытались распутать эту цепочку, наткнулись на стену молчания. Никто из бывших партийных функционеров не захотел говорить. Более того, 2 из них внезапно уехали в Россию и перестали выходить на связь. Доказать напрямую, что эти деньги принадлежали Сыдыкову, было невозможно. Но косвенные улики складывались в картину, которую нельзя было игнорировать. Усен Абдыкалыкович никогда не выезжал за границу по личным делам. Но его дочь училась в Лондонской школе экономики, учебном заведении, где год обучения стоил 20 000 фунтов. Как партийный работник с официальной зарплатой в 400 рублей мог позволить себе отправить ребенка на такую учебу. За 14 дней до того, как золото исчезло из прокурорского хранилища, в служебную дачу Сыдыкова в Челпанате поздним вечером приехал гость, которого охрана не зарегистрировала в журнале визитов. Это была стандартная практика для определенного круга людей. Существовал негласный список из 7 имен, имевших право на так называемые «невидимые встречи». Имена в этом списке никогда не озвучивались вслух, но все в аппарате знали, кто входит в круг избранных. В ту декабрьскую ночь 1991 года, когда Советский Союз уже рассыпался, но новая власть в Киргизии еще не определилась окончательно, визитер провел с Сыдыковым больше 3 часов. Охранник, который дежурил у ворот дачи, запомнил эту встречу, потому что в половине 1 ночи услышал громкие голоса из кабинета на 2-м этаже. Сыдыков обычно никогда не повышал голос. Это было известно всем, кто с ним работал. Он говорил тихо, ровно, даже когда отдавал приказы, которые ломали чужие карьеры. Но в ту ночь он кричал. Слов разобрать было невозможно, но интонация не оставляла сомнений. Это был спор, где решалось нечто критически важное. Когда визитёр уехал, ближе к 2 часам ночи, охранник видел, как Сыдыков долго стоял у окна на 2-м этаже, держа в руках бокал коньяка и глядя в темноту. Он выглядел так, будто только что получил приговор. Что именно обсуждали в ту ночь, неизвестно до сих пор, но можно восстановить контекст. К декабрю 91-го Усен Сыдыков понимал, что старая система умирает. Первый секретарь ЦК Киргизии Абсамат Масалиев, человек, с которым Сыдыков проработал бок о бок 2 десятилетия, потерял власть еще в октябре. На его место пришел Аскар Акаев, ученый, академик, человек из совершенно другого мира, который пообещал демократические реформы и борьбу с коррупцией. Для таких людей, как Сыдыков, это означало одно — скоро начнут проверки. Скоро кто-то откроет те самые сейфы, о которых знает только узкий круг. Скоро спросят, откуда у партийного работника виллы, золотые слитки и счета в европейских банках. И что самое опасное, скоро найдутся те, кто захочет обменять информацию о Сыдыкове на свою неприкосновенность. В такие моменты даже самые верные соратники начинают просчитывать варианты. Усен Абдыкалыкович это понимал лучше всех, потому что сам годами играл в эту игру. Он знал, как работает предательство. Знал, что преданность держится не на идеалах, а на страхе и выгоде. И если страх исчезает, а выгода переходит к другим, то предательство становится делом времени. Кто был тем ночным визитёром, которого не записали в журнал? Существует несколько версий. По одной из них, это был бывший министр внутренних дел, человек, который контролировал силовой блок республики и имел досье на всех ключевых фигур партии, включая Сыдыкова.
Если это правда, то разговор мог быть предложением сделки. Я молчу, ты делишься. Или наоборот, угрозой. Если не поделишься, я расскажу все новой власти. Вторая версия более зловещая. Некоторые утверждают, что визитёром был сам Оскар Акаев, новый президент, который таким образом предложил Сыдыкову выбор: уйти тихо, забрав часть богатств, или столкнуться с публичным судом и потерять все. Если это так, то Сыдыков выбрал первый вариант. Он исчез из публичного пространства через несколько месяцев, не дав ни одного интервью, не появляясь на встречах ветеранов партии. Словно растворился. А золото из сейфа исчезло, прежде чем журналисты успели сделать фотографии. Тщательно срежиссированная операция, где каждый получил свое. Кто-то молчание, кто-то деньги, кто-то власть. Но существует и третья версия, самая мрачная. Ночным гостем мог быть человек из Москвы, представитель тех структур, которые в хаосе распада Союза пытались спасти то, что можно было спасти. Партийные деньги, золотые резервы республик, счета в зарубежных банках — все это нужно было привести в безопасные руки, пока новая власть не начала ревизию. Сыдыков был одним из ключевых распорядителей этих активов в Киргизии. Он знал коды, знал имена, знал схемы. Если московский эмиссар приехал с предложением поделиться знаниями, Сыдыков оказывался перед выбором между предательством старой системы и собственным выживанием. И если он отказался, то разговор мог закончиться угрозой, которая объясняла бы, почему он выглядел так, будто получил приговор. Сыдыков прожил еще несколько лет после тех событий, но умер тихо, без огласки. И семья запретила журналистам присутствовать на похоронах. Что он унес с собой в могилу? Имена, суммы, схемы — все осталось там, где их уже никогда не достанут. Но кто был этот человек, построивший теневую империю? Родился в 1928 году в Кишлаке на юге Киргизии. Окончил педагогический институт, работал учителем истории. В 1958 году его заметили в обкоме партии. Не за красноречие, не за харизму, а за умение разбираться в людях. Усен Абдыкалыкович мог за 5 минут разговора понять, чем движим человек — амбициями, страхом, жадностью или идеализмом. И потом использовал это знание безошибочно. Он никогда не предлагал взяток напрямую. Он создавал ситуации, где человек сам приходил к выводу, что взятка — это разумное решение. К началу 70-х годов Сыдыков возглавил идеологический отдел ЦК Киргизской ЦСР. И именно с этого момента началось строительство его теневой империи. Если посмотреть на судьбы людей, которые работали с Усеном Сыдыковым, открывается поразительная закономерность. Почти все, кто был в его ближнем кругу в 70-х и 80-х годах, после распада Союза остались при деньгах. Они не заняли первые политические посты. Нет, это было бы слишком заметно. Но они стали владельцами крупнейших предприятий, учредителями банков, директорами холдингов. Один из них, бывший заместитель Сыдыкова по идеологическому отделу, в 1994 году приобрел контрольный пакет акций текстильного комбината в Уше, предприятие, которое при советской власти считалось стратегическим и не подлежало приватизации. Как это произошло? По официальной версии, через открытый аукцион. Но любой, кто знал, как работает система, понимал, аукцион был лишь прикрытием. Настоящая сделка произошла за закрытыми дверями, где были разыграны роли, озвучены суммы и согласованы доли. Бывший заместитель заплатил символическую цену, в 10 раз ниже реальной стоимости предприятия. А через 2 года перепродал комбинат турецким инвесторам за миллионы долларов. Следы ведут обратно к тем самым связям, которые были выстроены еще при Сыдыкове. Другой соратник, бывший секретарь райкома партии одного из южных регионов, стал владельцем нескольких рынков в Бишкеке. Рынки — это огромные денежные потоки, которые почти невозможно контролировать налоговой службе. Каждый торговец платит аренду за место, но официальная бухгалтерия показывает только часть доходов. Остальное идет мимо государства, напрямую в карманы владельцев. Этот человек, который при советской власти жил в стандартной двухкомнатной квартире и ездил на служебной «Волге», через 5 лет после независимости владел особняком на берегу Иссык-Куля и коллекцией автомобилей, стоимость которой превышала годовой бюджет его бывшего района. Откуда деньги?
На этот вопрос он отвечал стандартной фразой: «Удачный бизнес в нужное время». Но те, кто знал систему изнутри, понимали, удача здесь ни при чем. Это была точная калькуляция, основанная на связях, на знании того, кому платить, кого защищать и чьи интересы обслуживать. А все эти связи уходили корнями в ту сеть, которую выстроил Сыдыков за 20 лет работы в аппарате. Ответ на вопрос, кому было выгодно сохранить эту систему даже после смерти советской власти, очевиден. Всем, кто был ее частью. Новая власть в Киргизии нуждалась в опытных управленцах, в людях, которые знали, как работает экономика, как контролировать регионы, как вести переговоры с Москвой. А этих людей воспитал и выдвинул именно Сыдыков. Они были обязаны ему карьерами. И они знали, что если начнут расследование против своего благодетеля, то рано или поздно очередь дойдет до них самих. Поэтому негласно было принято решение — оставить прошлое в прошлом. Не задавать лишних вопросов о том, откуда взялись 20 килограммов золота. Не требовать объяснений по поводу швейцарских счетов. Не поднимать тему того, как партийные активы превратились в частную собственность. Это была сделка поколений. Старая элита сохраняет часть богатств и влияния. Новая элита получает легитимность и управленческий опыт. А народ, который стоял в очередях за хлебом и чьи деньги утекли в зарубежные банки, остался ни с чем. След миллиардов. Именно так можно назвать то, что осталось после Усена Сыдыкова. Точную сумму посчитать невозможно, потому что большая часть активов была скрыта за подставными компаниями, офшорами и семейными трастами. Но если собрать все косвенные улики — золото из сейфа, швейцарские счета, недвижимость семьи, доли в приватизированных предприятиях, переводы через подставных лиц — получается цифра, которая потрясает воображение. Консервативные оценки называют сумму от 5 до 10 миллионов долларов. Для сравнения, весь годовой бюджет Киргизской ССР в 1985 году составлял около 2 миллиардов рублей, что по тогдашнему курсу равнялось примерно 3 миллиардам долларов. То есть Сыдыков и его круг контролировали активы, сопоставимые с процентами от государственного бюджета целой республики. И это только то, что удалось отследить. Сколько еще осталось в тени? В тех самых тетрадях, которые исчезли вместе с золотом. Семья Сыдыкова после его смерти продолжала жить в достатке. Дочь, которая училась в Лондоне, так и не вернулась в Киргизию. Она осталась в Великобритании, вышла замуж за британского бизнесмена и больше не давала интервью о своем отце. Сын работал в одном из коммерческих банков Бишкека на управленческой должности. Не в топ-менеджменте, но достаточно высоко, чтобы обеспечивать комфортную жизнь. Вдова Сыдыкова жила в квартире в центре столицы, которая официально была приобретена еще в 80-х годах, но по рыночной стоимости 90-х тянула на несколько сотен тысяч долларов. Никто из них не бедствовал. Никто не продавал имущество. Никто не искал работу из-за нужды. Это означает только одно. Финансовая подушка, созданная Усеном Абдыкалыковичем, была настолько велика, что ее хватило на обеспечение потомков. Но откуда эта подушка? На этот вопрос семья никогда не отвечала, ссылаясь на право частной жизни. Журналисты, которые пытались копать глубже, сталкивались с организованным сопротивлением. Один из репортеров независимой газеты в конце 90-х годов начал расследование о партийных активах, которые исчезли после распада Союза. Он собрал свидетельства, документы, даже нашел бывших охранников, готовых говорить. Но за неделю до публикации материала в редакцию позвонил человек, представившийся адвокатом семьи Сыдыкова, и пригрозил судом за клевету. Одновременно с этим к главному редактору пришли люди из налоговой службы с требованием предоставить всю финансовую отчетность газеты за последние 5 лет. Главный редактор принял решение не публиковать материал, объяснив это недостаточной доказательной базой. Репортер уволился и больше не возвращался к этой теме. А документы, которые он собрал, исчезли из архива редакции при загадочных обстоятельствах. Якобы во время пожара, который случился через год. Удобный пожар, который уничтожил только один шкаф с материалами, не затронув остальной архив. Система, которую выстроил Сыдыков, оказалась живучей не потому, что была идеальной, а потому что она была основана на круговой поруке. Каждый, кто в нее входил,
знал слишком много о других участниках. Предать одного означало подставить всех, включая себя. И поэтому даже после смерти главного архитектора система продолжала работать. Люди продолжали молчать. Документы продолжали исчезать. Деньги продолжали утекать в офшоры. А вопросы о том, куда делись миллионы, заработанные на труде простых киргизов, оставались без ответа. Но была одна зацепка, которую не удалось уничтожить. Тот самый сейф в подвале здания С. К хранил не только золото и тетрадь. По свидетельству одного из прокурорских следователей, работавших над делом в 91 году, в сейфе лежала еще одна вещь. Обычная школьная фотография выпускников средней школы номер 7 города Фрунзе, датированная 1946 годом. На обороте, выцветшими чернилами, были написаны всего 3 слова: «Помни, кто они». Следователь запомнил эту деталь, потому что фотография оказалась совершенно неуместной среди золота и финансовых записей. Он даже сделал ксерокопию снимка, прежде чем все улики исчезли. И именно эта копия стала ключом к пониманию того, откуда началась история Усена Сыдыкова. Потому что на той школьной фотографии, в последнем ряду, стояли 3 мальчика, которые через 30 лет станут 3 самыми влиятельными людьми Киргизии. И все 3 прошли через кабинет Сыдыкова, когда строили свои карьеры. Всё начиналось не в 70-х годах. Всё начиналось гораздо раньше, в послевоенном Фрунзе, когда эти 3 заключили детский договор, который спустя десятилетия превратится в империю золота, власти и молчания. Но чем дольше длилась эта империя, тем выше была цена, которую платил ее создатель. В медицинской карте, которая хранилась в архиве 4-го главного управления Министерства здравоохранения СССР, существовала отдельная папка с грифом «Особой важности». Доступ к ней имели только 3 человека: лечащий врач, министр здравоохранения республики и сам пациент. Когда в 1999 году, через несколько лет после ухода Сыдыкова из жизни, журналисты получили частичный доступ к рассекреченным медицинским архивам партийной элиты, они обнаружили любопытную деталь. Список лекарств, которые регулярно доставлялись для Усена Абдыкалыковича с 1978 года, включал препараты для лечения язвенной болезни, гипертонии и хронической бессонницы. Но самым показательным был регулярный заказ транквилизаторов последнего поколения, которые в те годы даже не производились в Союзе и доставлялись специальными рейсами из Западной Германии. Дозировки увеличивались год от года. К середине 80-х Сыдыков принимал успокоительные ежедневно. Личный врач, который наблюдал его последние 15 лет жизни, согласился дать одно интервью перед своим собственным уходом из жизни в 2000-х годах. Старик, которому было уже за 80, говорил медленно, тщательно подбирая слова. Но то, что он рассказал, перевернуло представление о Сыдыкове как о хладнокровном стратеге. «Он был болен», — сказал врач, — «но не телом. Его тело держалось удивительно. Для своих лет он был в хорошей физической форме. Не курил, почти не пил. Проблема была в голове. Он не мог спать больше 3 часов подряд. Просыпался в холодном поту, требовал проверить все замки в доме, все телефоны на прослушку. Говорил, что за ним следят, что готовят заговор. Я пытался объяснить ему, что это паранойя, что ему нужен психиатр, а не кардиолог. Он отвечал: «Доктор, когда вы действительно знаете, что за вами следят, это уже не паранойя, это реальность». Врач вспоминал одну деталь, которая его поразила больше всего. Каждый раз, когда он приходил на прием к Сыдыкову, а это всегда происходило на дому, никогда в больнице или поликлинике, Усен Абдыкалыкович сидел за своим рабочим столом спиной к окну. Всегда спиной. Даже если это был солнечный день и свет бил в глаза. Я однажды спросил, почему он не развернет стол, чтобы окно было сбоку или спереди, рассказывал врач. Он посмотрел на меня так, будто я задал самый глупый вопрос в мире и сказал: «Потому что снайперу легче целиться в спину, чем в лицо. А если я сижу спиной к окну, значит, я контролирую угол обстрела». Я тогда подумал, что это шутка, но он не улыбался. Такого уровня подозрительность медицина объясняет одним термином — хроническая паранойя, вызванная длительным стрессом.
Но была ли это паранойя или трезвый расчёт человека, который прекрасно знал, сколько врагов у него появилось за годы работы в аппарате? Врач до конца не был уверен. Он только знал одно: к концу 80-х Сыдыков принимал такие дозы транквилизаторов, что обычный человек проспал бы сутки напролёт. А Усен Абдыкалыкович всё равно просыпался среди ночи, проверял телефонные трубки и заставлял охрану патрулировать периметр дома каждые 20 минут. Медицинские записи открывают еще одну правду, о которой не принято было говорить при жизни партийных функционеров. В 1983 году у Сыдыкова диагностировали ишемическую болезнь сердца, состояние, при котором сердечная мышца получает недостаточно кислорода из-за сужения артерий. Это не смертельно, если соблюдать режим. Меньше стресса, больше отдыха, никаких ночных бдений и нервного напряжения. Но разве мог Усен Абдыкалыкович позволить себе отдых, когда вокруг рушилась система, в которую он вложил всю жизнь? В те годы он работал больше, чем когда-либо. Встречи до глубокой ночи, телефонные звонки в 2 часа утра, поездки в регионы, где нужно было лично контролировать ситуацию. Врач настаивал на госпитализации. Сыдыков отказался. «Если я лягу в больницу, они решат, что я слаб, а слабого съедят за неделю». Так он объяснил свое решение. И продолжал работать на износ, глотая таблетки горстями и пряча от всех, что каждая встреча, каждый доклад давались ему физической болью в груди. Последний медицинский осмотр состоялся за 3 месяца до его ухода из жизни. Врач записал в карте: пациент выглядит на 10 лет старше своего возраста. Хроническое истощение нервной системы. Критическое состояние сердечно-сосудистой системы. Рекомендовано немедленное прекращение трудовой деятельности и длительная реабилитация в санаторных условиях. Но Сыдыков не прекратил ничего. Он знал, что остановка равносильна концу. Потому что его власть держалась не на должности, формально он уже не занимал ключевых постов после начала 90-х, а на том, что он оставался в игре, продолжал встречаться с нужными людьми, продолжал быть тем, к кому приходят за советом и решением. Остановиться означало признать, что он больше не игрок, а это было для него хуже физической смерти. И вот вопрос, на который нет однозначного ответа. Что убило Усена Сыдыкова в конце концов? Больное сердце или невозможность остановиться в игре, которая пожирала его изнутри? Пока Усен Сыдыков на публике оставался образцовым партийным работником, произносил речи о служении народу и контролировал идеологическую чистоту республики, в его собственном доме происходило нечто совершенно иное. Жена знала правду. Она не была частью политической машины, которую построил ее муж, но она видела цену, которую эта машина требовала. Их дочь, которая сейчас живет в Лондоне и отказывается говорить с журналистами, однажды обмолвилась в частном разговоре со своей школьной подругой. «Мой отец был 2 разных человека. Один для народа, другой для нас. И я никогда не знала, который из них настоящий». Что она имела в виду, становится понятно из воспоминаний немногих людей, которые бывали в доме Сыдыковых не по служебным делам, а как семейные друзья. Одна из таких свидетельниц — бывшая учительница музыки, которая давала уроки детям Сыдыкова в 70-х годах. Она рассказывает историю, которую запомнила на всю жизнь. Однажды она пришла на урок раньше назначенного времени и застала в гостиной сцену, свидетелем которой не должна была быть. Сыдыков сидел в кресле у окна, том самом кресле спиной к стеклу, и плакал. Тихо, без звука, так что слезы просто текли по лицу, а сам он даже не пытался их вытереть. Его жена стояла рядом, положив руку на его плечо, и молчала. Когда учительница случайно задела дверью зонтик в прихожей, и он с грохотом упал, Сыдыков мгновенно изменился. Вытер лицо ладонью, выпрямил спину, повернулся к ней с обычной вежливой улыбкой и поздоровался так, будто ничего не произошло. «Я никогда больше не видела его плачущим», — говорит учительница. «Но после того дня я поняла. Он живет в постоянном напряжении, которое не позволяет себе показывать никому». А его дети росли в доме, где роскошь соседствовала с молчанием. Семья жила в особняке в престижном районе Фрунзе, доме, который официально числился служебным жильем, но по факту был больше похож на резиденцию. 2 этажа, 8 комнат, сад с высоким забором, охрана у ворот. У детей были импортные игрушки, которых не было в магазинах.
Дочь носила платье из Прибалтики, сын учился в спецшколе с углубленным изучением английского языка. Но в доме существовало негласное правило — никогда не спрашивать отца о работе. Никогда не упоминать при посторонних, откуда у семьи те или иные вещи. Никогда не рассказывать в школе, что происходит дома. Дети росли в золотой клетке, где все было, кроме свободы быть обычными детьми. Сын Сыдыкова однажды признался своему университетскому другу: «Я завидовал тем, чьи отцы работали инженерами или врачами. Они могли рассказывать о работе своих родителей. Я не мог рассказать ничего. И не потому, что не знал, а потому что знал слишком много». Но самым страшным грузом, который несла семья, Было понимание. Их благополучие построено на чужих несчастьях. Сыдыков приходил домой поздно вечером, усталый, серым лицом, и жена накрывала ему ужин на кухне. Он не любил есть в столовой, предпочитал маленькую кухню, где можно было закрыть дверь и побыть в тишине. И пока он молча ел, жена иногда осмеливалась спросить: «Что случилось?» Обычно он отвечал уклончиво: «Рабочие вопросы». Но однажды, в 1987 году, он сказал нечто, что жена запомнила навсегда. Они сидели на кухне, за окном шел снег, дом был тихим. Сыдыков положил вилку, посмотрел в окно и произнес: «Я сегодня подписал бумагу, которая лишила одного человека всего: карьеры, репутации, возможности работать в своей профессии. Он был талантливый, но неудобный. И теперь его не будет. Он исчезнет, и никто не узнает, почему». жена спросила: «А ты не мог поступить иначе?» Он посмотрел на нее долгим взглядом, в котором читалась усталость от невозможности объяснить. «Если бы я поступил иначе, завтра эту бумагу подписали бы на меня. Таковы правила. Либо ты подписываешь, либо на тебя подписывают. Третьего не дано». Эта история открывает страшную правду о цене, которую платили не только те, кто попадал под каток системы Сыдыкова, но и те, кто был рядом с ним. Его жена жила в комфорте, но каждый день знала, что этот комфорт оплачен чужими судьбами. Его дети получили лучшее образование, но ценой стало молчание и невозможность быть честными. А сам Усен Абдыкалыкович, который выстроил империю влияния и богатства, постепенно превращался в заложника собственной системы. Он не мог остановиться, потому что остановка означала падение. Он не мог раскрыться перед близкими, потому что правда была слишком тяжела даже для него самого. И вот он сидел по ночам в своем кабинете, глотал транквилизаторы и знал: когда-нибудь эта игра закончится, и расплата будет неизбежной. Вопрос был только в том, успеет ли он уйти до того, как система, которую он создал, обернется против него самого. Мог ли он доверять хоть кому-то из своего окружения в тот момент, когда система начала рушиться? Или он понимал, что одинок настолько, что даже семья не сможет его спасти? Под зданием Центрального комитета партии Киргизской ССР на улице Фрунзе существовала система подземных коммуникаций, о которой даже сегодня мало кто знает. Официально это были технические туннели для прокладки кабелей и труб отопления. Но существовала и другая сеть — секретные ходы, построенные еще в 50-х годах на случай войны или народных волнений. Один из этих туннелей вел от подвала здания ЦК к служебному гаражу в 300 метрах от основного входа. Другой — к зданию КГБ республики. Третий, самый длинный, тянулся почти на километр и выходил в подвальное помещение жилого дома на Тихой улице, где жили высшие партийные функционеры. Эти туннели не отмечены ни на одной официальной карте. Строили их специальные бригады из других республик, которые после окончания работ переводились обратно. Тех, кто знал о существовании этой сети, можно было пересчитать по пальцам. Усен Сыдыков был одним из них. В последние месяцы 1991 года, когда стало ясно, что старая система больше не вернется, Сыдыков начал регулярно проверять эти маршруты. Охранник, который сопровождал его во время этих визитов, рассказывает, что Усен Абдыкалыкович спускался в туннеле поздно вечером, когда здание пустело, и медленно шел по этим бетонным коридорам, освещая путь карманным фонариком. «Он никогда не объяснял, зачем ему это нужно», — вспоминает охранник. «Просто шел, проверял все повороты, все двери, все выходы. Иногда останавливался, прислушивался.
Я думал, он боится, что туннели завалены или заблокированы. Но потом понял, он репетировал побег. Просчитывал, сколько времени нужно, чтобы дойти от кабинета до выхода, если начнется штурм здания. Он готовился к худшему. Но туннели оказались не единственным секретом. На территории его служебной дачи в Челпунате существовал подземный бункер, построенный в 70-х годах, якобы как овощехранилище. Размеры были скромными — 2 комнаты, туалет, система вентиляции, но этого хватало, чтобы укрыться на несколько дней, если ситуация станет критической. В бункере хранились консервы, вода в канистрах, радиостанция для связи с внешним миром, спальные мешки И еще запасной паспорт на другое имя, деньги в долларах и карта с отмеченными маршрутами через горы в Казахстан. Все это обнаружили случайно в середине 90-х годов, когда дачу продавали новому владельцу. Рабочие, которые делали ремонт фундамента, наткнулись на металлический люк под слоем бетона. Когда его вскрыли, внутри был этот тайный схрон. Новости дошли до журналистов, но к тому времени большинство содержимого бункера уже исчезло. Остались только ржавые консервные банки и выцветшая карта. Зачем Сыдыкову нужны были все эти маршруты побега? Один из его бывших соратников, который согласился говорить при условии полной анонимности, объясняет это просто. Усен Абдыкалыкович никому не доверял. Совсем. Даже тем, с кем работал 20 лет. Он знал, что в критический момент любой может его сдать, если это спасет собственную шкуру. Поэтому он всегда имел запасной план. Не один, а несколько. Туннели, бункер, фальшивые документы, тайники с деньгами — все это было частью системы выживания. Он был параноиком? Возможно. Но в нашем мире параноики живут дольше всех. Эти слова раскрывают суть личности Сыдыкова. Он не был безрассудным тираном, который полагался на грубую силу. Он был стратегом, который просчитывал риски на годы вперед. Каждое назначение, каждая связь, каждый тайник — все это было частью плана выживания в мире, где предательство являлось нормой, а лояльность покупалась и продавалась как товар на рынке. Но самым шокирующим открытием стало то, что Сыдыков не просто готовил побег для себя. Он готовил маршруты для вывоза активов. Золота, документов, денег. В одном из туннелей под зданием ЦК была замурована стальная дверь, которую обнаружили только в 2000-х годах во время капитального ремонта. Когда ее вскрыли, за ней оказалось небольшое помещение размером 3 на 4 метра. Пустое. Совершенно пустое. Но на полу остались следы от тяжелых ящиков, вдавленные в бетон. Судя по отпечаткам, там стояло не менее 10 крупных контейнеров. Что в них было? Куда их вывезли? Кто это сделал и когда? На эти вопросы нет ответов. Существует только факт. Тайная комната существовала. Что-то там хранилось. И это что-то исчезло, не оставив следов. Архивы КГБ, которые могли бы пролить свет на эту загадку, уничтожены в первые месяцы после распада Союза. Слишком удобное совпадение, чтобы быть случайным. История с туннелями и бункерами открывает еще один уровень предательства. Кто-то знал об этих местах, кроме Сыдыкова. Кто-то помогал ему строить, оборудовать, обслуживать эти схроны. Охранники, строители, доверенные люди — все они были звеньями в цепи. И когда система рухнула, каждая из этих звеньев стала потенциальным предателем. Тот, кто знал, где спрятано золото, мог продать эту информацию новой власти. Тот, кто знал маршруты побега, мог заблокировать их в критический момент. Тот, кто знал о фальшивых документах, мог сообщить об этом тем, от кого Сыдыков собирался бежать. Система, которую он выстроил для собственной защиты, превратилась в сеть, каждая нить которой могла стать петлей на его шее. И вот последний вопрос, который остается без ответа. Использовал ли Усен Сыдыков эти маршруты в последние дни своей жизни? Или он понял, что бежать уже некуда, потому что те, от кого он пытался скрыться, знали о его планах больше, чем он сам мог предположить? В архиве Комитета государственной безопасности Киргизской ССР существовало досье с шифром «Сокол-7». Всего копий было 3. Одна хранилась в личном сейфе председателя КГБ республики, вторая находилась в Москве,
в управлении, которое курировало среднеазиатский регион. Третья лежала в специальном хранилище на минус втором этаже здания республиканского КГБ, в комнате без окон, куда имели доступ только двое сотрудников с допуском особой важности. Внутри этого досье находились медицинские заключения о состоянии здоровья Усена Сыдыкова, список его зарубежных контактов, копии финансовых операций через подставные компании и, самое главное, поименный перечень людей из его ближнего круга с пометками об их слабостях. Рядом с каждым именем стояла краткая характеристика. Управляем через долги, управляем через семью, управляем через страх разоблачения. 25 декабря 1991 года, когда красный флаг над Кремлем опустили в последний раз, в здании КГБ Киргизии произошло нечто странное. Сотрудник архива, который пришел на дежурство ранним утром, обнаружил, что дверь в спецхранилище открыта. Замок не взломан, сигнализация не сработала. Кто-то открыл ее ключом. Когда провели инвентаризацию, выяснилось, исчезло ровно одно дело — «Сокол-7». Все 3 экземпляра. Тот, что хранился в личном сейфе председателя, исчез вместе с его владельцем, который в тот же день подал рапорт об отставке и через неделю уехал в Россию, не оставив адреса. Московская копия сгорела при загадочном пожаре в архиве Лубянки через месяц, а третья из спецхранилища словно растворилась. Что именно скрывали эти страницы? Один из бывших офицеров, который видел досье в конце 80-х годов, согласился рассказать при условии, что его имя никогда не будет названо. «Там было все, говорит он, и его руки до сих пор дрожат, когда он вспоминает. Схемы вывода партийных денег через фиктивные договоры с заводами, которые никогда ничего не производили. Списки людей, которым Сыдыков платил за молчание. Записи телефонных разговоров, где он обсуждал, как убрать неугодных через служебные проверки и обвинения в хищениях. Но самое страшное было в приложении. Там перечислялись все, кто имел право на невидимые встречи с ним. 7 человек. И рядом с каждым именем стояла цифра. Сколько денег этот человек получил от Сыдыкова за последние 5 лет. Суммы были такие, что у меня перехватило дыхание. 1 000 000 рублей. А один получил $500 000 через офшорный счет. В конце был вывод оперативника. Эти 7 контролируют республику больше, чем официальная власть. Кто уничтожил досье «Сокол-7»? Логика проста. Тот, кому было что терять. Тот, чье имя стояло в том списке 7 избранных. Тот, кто понимал, если эти документы попадут в руки новой власти, начнутся расследования, аресты, конфискация имущества. А значит, нужно было действовать быстро и безжалостно. Уничтожить все копии, купить молчание тех, кто видел содержимое, убрать свидетелей, которые могли восстановить информацию по памяти. Председатель КГБ исчез в Россию. Московский архив сгорел. Сотрудник спецхранилища, который обнаружил пропажу, через полгода умер от цирроза печени, хотя никогда не злоупотреблял алкоголем. А офицер, который видел досье, до сих пор живет в постоянном страхе, меняет место жительства каждые 2 года и никому не сообщает свой адрес. «Я знаю слишком много», — говорит он. «И те, кто уничтожил досье, знают, что я знаю. Пока я молчу, я жив. Но если начну говорить конкретные имена, меня не станет за неделю». Архивы хранили еще одну тайну, которая всплыла случайно. В 1999 году, когда здание бывшего ЦК партии передавали под офисы коммерческих компаний, рабочие обнаружили в вентиляционной шахте пачку обгоревших документов. Кто-то пытался их сжечь, но бумага застряла в трубе и не догорела до конца. Из того, что уцелело, можно было восстановить лишь фрагменты. Одна страница содержала рукописный список из 12 фамилий. Рядом с каждой стояли даты и суммы. У 3 фамилий стояла пометка красными чернилами «Выполнено». У остальных — «В процессе». Эксперты-графологи подтвердили — почерк принадлежит Усену Сыдыкову. Но что означали эти пометки? Кому он платил и за что именно? Один из историков, изучавших этот документ, выдвинул шокирующую гипотезу. Это был список людей, которые должны были получить деньги за молчание после распада системы. Своеобразная страховка. Плата за то, чтобы никто не заговорил о схемах коррупции,
о золотых слитках, о зарубежных счетах. 3 человека получили деньги. Пометка «Выполнено». Остальные не успели, потому что Сыдыков умер раньше, чем завершил выплаты. И вот вопрос, который не дает покоя исследователям. Кто были те 3, кто получил последние деньги из рук умирающей системы? И что они обещали взамен? За последние 5 лет жизни Усен Абдыкалыкович постарел на 15 лет. Те, кто видел его в 1986 году, запомнили мужчину с прямой спиной, живыми глазами, уверенной походкой. Волосы сидели, но лицо оставалось волевым, взгляд острым. Когда он входил в кабинет, люди инстинктивно выпрямлялись. Когда говорил, слушали, затаив дыхание. Он был воплощением власти, не громкой и демонстративной, а тихой и абсолютной. Но к 1991 году от этого человека осталась лишь оболочка. Личный парикмахер, который приходил к Сыдыкову на дом последние 3 года, вспоминает детали, от которых становится не по себе. Волосы не просто сидели, они выпадали клочьями. Кожа на лице стала серой, словно пергамент. Глубокие морщины прорезали лоб и щеки, как трещины в высохшей земле. Руки дрожали. Не постоянно, но когда он думал, что никто не видит. Особенно по утрам, когда транквилизаторы еще не начали действовать. Он пытался скрыть это дрожание, сжимая кулаки или пряча руки под столом. Но парикмахер видел. И видел больше. Однажды я пришел, а он сидит перед зеркалом и просто смотрит на себя. Молча. Минут 5. Потом говорит, словно сам себе. Я не узнаю этого человека. Когда он стал таким старым? Я промолчал. Что я мог ответить? Он действительно выглядел лет на 70, хотя ему было чуть за 60. Походка изменилась. Раньше Сыдыков ходил быстро, решительно, словно каждый шаг имел цель. Теперь он шел медленно, осторожно, как человек, который боится споткнуться. Охранники заметили, что он стал придерживаться рукой за стены и мебель, когда никто не смотрит. Будто опора ему нужна не только физическая. Врач объяснял это последствиями сердечной недостаточности. Недостаток кислорода в крови влияет на вестибулярный аппарат. Но те, кто знал его близко, видели другую причину. Это была не болезнь тела. Это было истощение духа. Годы постоянного напряжения, страха быть разоблаченным, необходимости контролировать сотни нитей интриг. Все это пожирало его изнутри. И к концу 80-х тело просто сдалось. Взгляд стал другим. В молодости Сыдыков смотрел на людей прямо, уверенно, словно видел их насквозь. Это взгляд властителя, который знает, что держит все карты. Но к концу жизни его глаза приобрели странное выражение. В них читалась постоянная настороженность, почти паника. Один из соратников, который встречался с ним в последний год, описывает это так. «Он смотрел на тебя, но не видел. Он смотрел сквозь тебя, словно ожидал удара откуда-то сзади. Даже когда разговаривал, глаза все время бегали по комнате. Проверял окна, двери, углы, будто искал невидимого врага. И самое страшное, он знал, что враг есть, просто не знал, кто именно и когда нанесет удар. Вес уходил. Костюмы, которые были сшиты на заказ 3 года назад, теперь висели на нем мешком. Портному приходилось ушивать одежду 2 за год. Сыдыков отказывался от еды, ел мало и без аппетита. Врач настаивал на усиленном питании, на витаминах, на режиме, но Усен Абдыкалыкович качал головой. Еда не лезет. Как только что-то проглочу, комок в горле встаёт, будто душит изнутри. Это симптом хронического стресса. Организм отказывается принимать пищу, когда нервная система находится в состоянии постоянной тревоги. Тело готовится к бегству или битве, а не к перевариванию обеда. И вот он сидел за столом, ковырял вилкой в тарелке, делал вид, что ест, а на самом деле лишь передвигал кусочки из стороны в сторону. Жена однажды не выдержала и заплакала прямо за ужином. Он поднял на нее глаза, удивленно, словно забыл, что она рядом. «Что случилось?» — спросил он. «Ты умираешь», — ответила она. Он посмотрел на свои худые руки, на почти нетронутую тарелку и тихо произнес: «Да, наверное, ты права». Физиология власти — вот что это называется.
Годы у руля не просто меняют характер, они меняют тело. Постоянное напряжение разрушает сосуды. Хроническая бессонница убивает клетки мозга. Страх разоблачения выжигает нервную систему. И в конце от человека остается лишь тень. Сыдыков последний год жизни был именно тенью того, кем был раньше. Но самое страшное, он это осознавал. И ничего не мог изменить. Остановиться означало признать поражение. Продолжать означало медленно умирать. Он выбрал второе, потому что для таких людей, как он, поражение страшнее смерти. И вот он шел к концу. Истощенный, седой, с дрожащими руками и пустым взглядом, все еще цепляясь за иллюзию контроля, все еще проверяя туннели и бункеры, все еще веря, что есть выход. Но выхода не было. И он знал это. Но был один человек, который наблюдал за этим распадом не с сочувствием, а с холодным расчетом. Человек, который понимал, когда лев слабеет, стая выбирает нового вождя. И этот человек готовился занять место Сыдыкова задолго до того, как тот умрет. Готовился тихо, методично, обеспечивая себе связи, деньги, влияние. Использовал систему, которую построил Сыдыков, чтобы уничтожить ее создателя. И когда пришло время, именно он оказался тем, кто получил все. Кто был этот человек? Имя его известно, но доказать его вину невозможно. Потому что он учился у лучшего, у самого Усена Сыдыкова. И усвоил главный урок. Власть берут не те, кто громче кричит, а те, кто молча ждет, пока сильный ослабеет. А потом наносит удар в спину. После смерти Усена Сыдыкова один человек получил все. Назовем его Асан. Имя изменено, но личность реальна. До 1991 года Асан занимал должность заместителя министра торговли Киргизской ССР. Средний чиновник, неприметный, без громких заслуг, официальная зарплата — 450 рублей. Жил в стандартной трехкомнатной квартире в спальном районе, ездил на служебной «Волге». Ничего выдающегося, но уже к 1995 году, через 4 года после распада Союза, Асан владел контрольными пакетами акций 3 крупнейших торговых сетей республики, был совладельцем банка и имел особняк на берегу Иссык-Куля. А к 2000 годам его состояние оценивалось в десятки миллионов долларов. Откуда деньги? Официальная версия — удачный бизнес в период приватизации. Асан рассказывал журналистам, что сумел увидеть возможности, которые открылись в новой экономике. Приобрел предприятие по заниженной цене на аукционах, вложился в торговлю, и бизнес пошел. Красивая история успешного предпринимателя. Но если покопаться глубже, открывается другая картина. Все предприятия, которые приобрел Асан, раньше находились под личным контролем Усена Сыдыкова. Все банковские счета, через которые шли деньги Асана, были открыты в тех же офшорных зонах, где Сыдыков держал свои активы. Все ключевые посты в компаниях Асана заняли люди из бывшего окружения Сыдыкова. Это не совпадение. Это преемственность. Как Асан получил доступ к империи Сыдыкова? Существует документ, который никогда официально не признавали, но который видели несколько человек. Договор доверительного управления, подписанный в конце 1991 года. По этому документу Усен Сыдыков передавал Асану права на управление определенными активами сроком на 10 лет с правом выкупа. Сумма выкупа символическая. Условие только одно. Асан обеспечивает безопасность семьи Сыдыкова и выплачивает им ежемесячное содержание. Этот договор объясняет, почему вдова и дети Сыдыкова после его смерти не бедствовали. Им платили. Регулярно, но не из благотворительности, по договору. И Асан исполнял условия, потому что взамен получил то, о чем другие могли только мечтать. Готовую бизнес-империю. Связи, схемы обхода законов, доступ к счетам. Но был ли этот договор добровольным? Один из свидетелей, который присутствовал при подписании, утверждает, Сыдыков подписывал документ с каменным лицом, молча, без вопросов.
будто приговоренный. «Я видел, как дрожала его рука, когда он ставил подпись», — говорит свидетель. Асан стоял рядом, улыбался, говорил успокаивающие слова, что это разумное решение, что так будет лучше для всех, что семья Сыдыкова будет под защитой. Но я видел глаза Усена Абдыкалыковича. Там не было облегчения. Там было понимание, что его обыграли, что он проиграл партию, которую вел 20 лет. И победителем оказался человек, которого он сам выдвинул когда-то на должность. Асан был учеником Сыдыкова. В 70-х годах молодой Асан пришел в аппарат ЦК, и именно Сыдыков заметил в нем способности. Продвигал по служебной лестнице. Учил, как работать с людьми, как находить рычаги давления, как скрывать финансовые операции, как строить схемы обогащения через государственные контракты. Асан был талантливым учеником, возможно, слишком талантливым. Потому что к концу 80-х он уже не просто выполнял приказы Сыдыкова, он начал выстраивать собственные связи. Встречался с московскими чиновниками, договаривался с директорами предприятий, формировал альянсы с теми, кто понимал, что старая система умирает и нужно готовиться к новой. И когда система рухнула, Асан оказался готов. А Сыдыков нет. Кому было выгодно? Асан получил бизнес-империю стоимостью в миллионы. Получил легитимность, ведь активы перешли к нему по договору, а не захвачены силой. Получил молчание семьи Сыдыкова. Они зависели от выплат и не могли говорить против него. А главное, получил время. Пока новая власть разбиралась, кто есть кто в хаосе постсоветской экономики, Асан уже переоформил активы на офшорные компании, вывел деньги за границу, выстроил легальные схемы владения. Когда государство спохватилось, было уже поздно. Все оформлено чисто, все документы в порядке, доказать махинации невозможно. А Асан из скромного чиновника превратился в одного из богатейших людей республики. Но был еще один бенефициар, о котором не принято говорить вслух. Новая власть Киргизии. Им было выгодно, чтобы активы старой партийной элиты не попали в руки криминала или иностранцев. Асан был своим, контролируемым. Он договорился с новым правительством. Он сохраняет бизнес, но платит налоги, финансирует социальные проекты, поддерживает нужные политические силы. Это была сделка. Ты получаешь богатство, мы получаем стабильность. И Асан выполнил условия. Построил несколько школ, спонсировал больницы, давал деньги на дороги. Стал примером успешного предпринимателя новой эпохи. А то, что это богатство создано трудом тысяч простых киргизов, которые работали на заводах и фабриках за копейки, пока партийные боссы наживались, об этом предпочли забыть. И вот финальный вопрос, который остается без ответа. Был ли Асан просто удачливым учеником, который воспользовался моментом слабости учителя? Или он активно готовил падение Сыдыкова, выжидая момент, когда тот ослабеет настолько, что не сможет сопротивляться? Существует одна деталь, которая намекает на второе. Тот самый ночной визитёр в декабре 91-го года, который приезжал на дачу Сыдыкова и после разговора которого Усен Абдыкалыкович стоял у окна с видом человека, получившего приговор. Охранник запомнил силуэт того посетителя. Среднего роста, широкие плечи, характерная походка. Спустя годы, увидев Асана по телевизору, охранник вздрогнул. Силуэт был тот же. Походка та же. Неужели именно Асан приехал той ночью и предложил Сыдыкову выбор? Либо добровольная передача активов с гарантиями безопасности для семьи, либо расследование, тюрьма, конфискация всего имущества и публичный позор. И Сыдыков, понимая, что проиграл, выбрал первое. Отдал империю тому, кого сам воспитал. А потом, когда подписал последний документ, понял. Предательство пришло не от врагов, а от собственного ученика. И это знание убило его быстрее любой болезни. Ответит ли кто-нибудь за то, что миллиарды, заработанные народом, так и не вернулись народу, а перетекли из одних частных карманов в другие? История говорит «нет». Никто не ответит. Потому что система, которую построил Сыдыков, была слишком совершенна. Она пережила своего создателя.
и продолжает работать до сих пор. Вспомните последнего человека, которому вы доверяли безгранично. Человека, с которым делились тайнами, которому отдавали судьбу. Теперь представьте, именно он наносит удар, от которого невозможно оправиться. В истории Усена Сыдыкова такой удар случился за 87 дней до того, как его земной путь завершился, и нанес его человек, которого он считал почти сыном. Токтабек служил Сыдыкову 23 года. Начинал простым бухгалтером в аппарате ЦК, дорос до личного секретаря по финансовым вопросам. Знал все: каждый счет, каждую схему, каждый тайник. Когда Усен Абдыкалыкович нуждался в абсолютной секретности, он звал Токтабека. Когда требовалось провести деликатную операцию с деньгами, Токтабек выполнял безукоризненно. За 23 года ни единой ошибки, ни единой утечки информации. Абсолютная преданность. Так казалось. Февраль 1991 года выдался холодным даже для Киргизии. Снег лежал по колено, температура опускалась до -25. Вечером 23 числа Токтабек пришел к Сыдыкову на дачу без предупреждения. Охрана его знала, пропустила без вопросов. Он поднялся в кабинет на втором этаже, где Усен Абдыкалыкович разбирал бумаги при свете настольной лампы. Разговор длился 40 минут. Что они обсуждали, неизвестно. Но когда Токтабек уходил, охранник заметил. Лицо у него было бледное, взгляд бегающий. Словно человек, который только что совершил нечто непоправимое. На следующий день Сыдыков вызвал своего личного врача среди ночи. Доктор приехал в 3 часа утра, нашел Усена Абдыкалыковича сидящим в кресле у окна, держащим в руке пустой стакан из-под коньяка. Сыдыков смотрел в темноту и повторял одну фразу: «Как я мог не увидеть?» Врач измерил давление, критическое, 190 на 120. Пульс — 120 ударов в минуту. Состояние прединфарктное. Доктор настаивал на госпитализации, но Сыдыков отказался. Вместо этого попросил увеличить дозу транквилизаторов. «Мне нужно думать», — сказал он. «А для этого надо перестать чувствовать». Что произошло в ту февральскую ночь? Версий несколько, но одна из них подтверждается косвенными уликами. За неделю до визита Токтабека в Киргизию прилетел представитель московских структур, человек из того самого окружения, которое пыталось спасти партийные активы от хаоса распада. Этот человек встречался не с Сыдыковым, он встречался с Токтабеком в кафе на окраине города, где не было случайных свидетелей. Официантка, которая их обслуживала, запомнила разговор, потому что московский гость говорил громко, уверенно, а Токтабек сидел, сутулившись, и кивал. «Слышала обрывки», — рассказывает она. Москвич говорил что-то про гарантии безопасности, про семью, про то, что время вышло и нужно делать выбор. Токтабек все кивал и повторял: «Я понимаю, я понимаю». Выбор был прост и страшен одновременно. Токтабек знал все о финансовых схемах Сыдыкова. Значит, мог либо молчать и разделить судьбу своего патрона, когда начнутся расследования новой власти, либо поделиться информацией с теми, кто предлагал защиту взамен. Москва нуждалась в цифрах, в именах, в доказательствах, чтобы вывести деньги до того, как все заморозят. А Токтабек был единственным, кто владел полной картиной. И московские эмиссары сделали ему предложение, от которого трудно отказаться. Ты рассказываешь, где деньги, мы даем тебе процент и обеспечиваем новую жизнь в России с новыми документами. Ты молчишь, тонешь вместе с Сыдыковым, когда система рухнет окончательно. Токтабек сделал выбор и пришел к Сыдыкову, чтобы сообщить об этом лично. Ни по телефону, ни через письмо. Лицом к лицу. Возможно, он надеялся на понимание, возможно, ждал прощения. Но то, что он увидел в глазах Усена Абдыкалыковича, было страшнее любого гнева. Там была пустота. Человек, который 20 лет строил империю на расчете человеческих слабостей, внезапно осознал. Он просчитал всех, кроме самого близкого. Того, кому доверял больше, чем себе. И это открытие было равносильно приговору. Потому что если Токтабек предал, значит, предаст любой. Значит, система, которую он выстроил на страхе и выгоде, мертва. И спасения нет.
Через 2 недели после той встречи Токтабек исчез. Официально уехал в Россию по семейным обстоятельствам. Но один из сотрудников аппарата, который случайно встретил его на вокзале, рассказывает другое. Токтабек ждал поезд, стоял у окна зала ожидания, курил одну сигарету за другой. Лицо осунувшееся, руки дрожали. Когда сотрудник окликнул его, Токтабек вздрогнул, резко обернулся, на секунду в глазах мелькнул панический страх. Потом узнал знакомого, попытался улыбнуться, но улыбка вышла кривой. «Куда едешь?» — спросил сотрудник. «Далеко», — ответил Токтабек и отвернулся. Больше они не разговаривали. Поезд пришел, Токтабек сел в купейный вагон с одним маленьким чемоданом и исчез. Навсегда. А через год пришла весть о его смерти от сердечного приступа. Слишком молодой для инфаркта. Слишком здоровый по всем медицинским показателям. Но расследования не было. Тело кремировали быстро, без вскрытия. Семье выплатили крупную компенсацию из неизвестного источника. И дело закрыли. Предательство Токтабека сломало Сыдыкова окончательно. Он мог пережить распад Союза. Мог смириться с потерей официальной власти, но не мог пережить удар от человека, которого считал частью семьи. Жена вспоминала. После февраля 91-го Усен Абдыкалыкович перестал говорить о будущем. Раньше строил планы, обсуждал варианты, просчитывал шаги. Теперь молчал. Сидел в кабинете, смотрел в окно, пил коньяк и молчал. Иногда посреди ночи она слышала, как он ходит по дому, проверяет замки, останавливается перед закрытыми дверями и стоит так минутами, словно ожидая, что они откроются, и оттуда выйдет очередной предатель. Паранойя перешла в стадию, когда человек не доверяет уже никому, даже собственной тени. А когда доверие умирает, умирает все остальное. Мог ли Усен Сыдыков, построивший империю на манипуляции доверием, пережить момент, когда сам стал жертвой этой манипуляции? Последний шанс у Усена Сыдыкова был. Весной 1991 года, когда стало окончательно ясно, что старая система не вернется, ему предложили вариант — тихо уйти. Забрать часть активов, обеспечить семью и исчезнуть из публичного пространства. Без судов, без расследований, без публичного позора. Новая власть готова была закрыть глаза на прошлое, если он закроет рот о настоящем. Обоюдное молчание. Классическая сделка элит. Предложение поступило через посредника, человека, который формально не занимал высоких постов, но имел связи во всех структурах. Встреча состоялась на нейтральной территории, в загородном доме, принадлежавшем третьей стране. Сыдыков приехал один, без охраны, что уже само по себе говорило о степени его отчаяния. Человек, который последние 20 лет не выходил из дома без 3 телохранителей, вдруг сел за руль служебной «Волги» и поехал навстречу, рискуя всем. Разговор длился 3 часа. Посредник излагал условия спокойно, методично, как бизнес-предложение. Во-первых, Сыдыков публично объявляет о выходе на пенсию по состоянию здоровья. Во-вторых, передает все финансовые схемы и активы доверенному лицу, которое обеспечит их легализацию. В-третьих, не дает интервью, не пишет мемуаров, не комментирует политическую ситуацию. Взамен гарантии безопасности для него и семьи, ежемесячное содержание, медицинское обслуживание на высшем уровне, сохранение служебной дачи. Все цивилизованно, все по-человечески. Просто признай, что игра окончена, и получишь достойный финал. Сыдыков слушал молча. Курил сигарету за сигаретой, хотя врачи запретили ему курить 3 года назад из-за сердца. Когда посредник закончил, Усен Абдыкалыкович задал один вопрос. «А если я откажусь?» Посредник развел руками. «Тогда расследование начнется через месяц. Прокуратура, налоговая, финансовая полиция. Найдут все: золото, счета, схемы. Семью допросят, детей вызовут на допросы. Имущество арестуют, а ты закончишь либо в тюрьме, либо, в лучшем случае, в статусе изгоя, которого все предадут анафеме. Народ ненавидит коррупционеров. Ты станешь символом прогнившей системы. Твое имя будет синонимом предательства интересов народа. Это то, что ты хочешь?» Сыдыков смотрел в окно, где за стеклом чернел вечерний сад. Потом тихо произнес: «Дайте мне время подумать». Посредник кивнул. «Неделя. Больше времени нет. Ситуация меняется каждый день.
Чем дольше тянешь, тем меньше вариантов остается. Они попрощались сухо, без рукопожатия. Сыдыков уехал. Добрался до дома под утро. Жена ждала, не спав. Увидела его лицо и поняла. Произошло нечто, после чего жизнь уже не будет прежней. 7 дней Усен Абдыкалыкович принимал решение. Семья настаивала: соглашайся. Дети умоляли: отец, тебе 63 года, ты болен, зачем тебе эта борьба? Жена плакала: я не хочу видеть тебя в тюрьме или на скамье подсудимых. Но Сыдыков молчал. Он ходил по кабинету, перебирал старые документы, смотрел фотографии молодости, вспоминал, как начиналась его карьера, как он поднимался по ступеням власти, как строил свою империю влияния. И понимал: если согласиться на сделку, все это превратится в пыль. Он станет пенсионером, которому платят за молчание, бывшим, о котором забудут через год, тенью. На 8-й день он позвонил посреднику и сказал 2 слова: «Я отказываюсь». На том конце провода повисла долгая пауза. Потом посредник спросил: «Ты уверен? Ты понимаешь последствия?» Сыдыков ответил: «Понимаю. Но если я соглашусь на эту сделку, я признаю, что все, что я делал 30 лет, было ошибкой. Я не могу этого сделать. Пусть будет, как будет». Посредник вздохнул. «Ты совершаешь самоубийство». Сыдыков усмехнулся устало. «Возможно, но это будет моё решение, а не чужое». И положил трубку. Отказ от последнего шанса стал началом конца. Через 2 недели в прессе появилась первая статья о коррупции в республиканском аппарате ЦК. Имя Сыдыкова не называлось напрямую, но намеки были прозрачны. Через месяц вторая публикация, где уже прямо говорилось о сером кардинале, который 20 лет обогащался за счет народа. Еще через месяц прокуратура начала проверку финансовых документов аппарата за последние 10 лет. Машина запустилась, и остановить ее было уже невозможно. Семья не понимала. Дети обвиняли его в эгоизме. Жена рыдала: «Ты губишь не только себя, но и нас». Но Сыдыков оставался непреклонен. Для него это была не война за деньги. Это была война за право остаться собой. Право не признавать, что его жизнь была цепью ошибок и предательств. Даже если это означало проиграть все, он предпочитал проиграть на своих условиях. Не сдаваться, не просить пощады, не признавать вину. Идти до конца. И конец был близко. Врач, который наблюдал его в последние месяцы, говорил: состояние критическое, сердце работает на пределе. Еще один стресс, и произойдет непоправимое. Но Сыдыков отказывался от госпитализации, от лечения, от отдыха. Он продолжал встречаться с людьми, пытался сохранить остатки влияния, обзванивал старых соратников в поисках поддержки. И находил только пустоту. Все отворачивались. Все говорили: «Извини, ничем не могу помочь. Сам понимаешь, времена изменились». Предательство множилось. А он все шел вперед, хотя впереди была только пропасть. Понимал ли Усен Сыдыков, что отказ от последнего шанса — это фактически выбор смерти? Или он просто не мог остановиться, даже видя неизбежность финала? Утро 28 октября 1992 года началось как обычно. Усен Сыдыков проснулся в 6:30. Встал с трудом, с болью в груди, которая стала постоянной спутницей последних месяцев. Позавтракал в одиночестве на кухне, жена спала, дети давно разъехались. Дом был пуст и тих. За окном осенний Бишкек просыпался медленно. Сыдыков выпил чашку черного чая, съел несколько ложек каши, больше не смог. Глотать стало трудно. В 8 утра приехал врач для планового осмотра. Измерил давление, послушал сердце, покачал головой, написал рецепт на новые лекарства, более сильные. Рекомендовал полный покой. Сыдыков кивнул, но оба знали: рекомендации не будут выполнены. После ухода врача Усен Абдыкалыкович поднялся в кабинет на 2-м этаже. Сел за стол, спиной к окну, достал из ящика стопку старых фотографий и начал их перебирать. Школьные годы, молодость, первые назначения, встречи с товарищами, которых давно нет в живых. Лица из прошлого смотрели на него из черно-белых снимков.
Он разбирал эти фотографии весь день. Иногда останавливался на одной, разглядывал подолгу. Иногда что-то шептал, обращаясь к призракам памяти. Жена заглядывала, спрашивала, не нужна ли помощь. Он мотал головой и просил оставить его. К вечеру разложил все фотографии на столе в определенном порядке. Хронологически. Получилась карта прожитой жизни. Посмотрел на нее долго и внимательно. Потом собрал все обратно в папку. Убрал в ящик. Закрыл на ключ. Последний ужин состоялся в 9 часов вечера. За столом сидели вдвоем с женой. Она пыталась разговорить его, спрашивала о самочувствии. Он отвечал односложно. Ел мало. Взгляд был отсутствующий, будто находился где-то далеко. После ужина вернулся в кабинет. Сел в кресло у окна. То самое, где сидел всегда, спиной к стеклу. Налил бокал коньяка. Выпил медленно. Потом еще один. Боль в груди усиливалась. В 11 вечера позвонил дочери в Лондон. Разговор был коротким. Спросил, как дела. Она ответила, что все хорошо. Он сказал: «Береги себя». Она услышала что-то в его голосе. Спросила, все ли в порядке. Он ответил: «Да, просто устал». Попрощались. После разговора Усен Абдыкалыкович долго сидел с телефонной трубкой в руке. Потом положил ее обратно, встал, подошел к окну. Посмотрел в темноту. Город внизу мерцал огнями. В половине первого ночи жена услышала странный звук из кабинета. Что-то упало. Она поднялась наверх. Дверь была приоткрыта. Усен Абдыкалыкович лежал на полу рядом с креслом. Бокал разбит. Коньяк разлит по ковру. Она вызвала скорую. Врачи приехали через 20 минут. Пытались реанимировать. Сердце не запустилось. В 2 часа 23 минуты констатировали смерть. Обширный инфаркт миокарда. Официальная версия — естественная смерть от сердечной недостаточности. Возраст, хронические болезни, стресс. Вскрытие не проводилось по настоянию семьи. Похороны прошли тихо, без государственных почестей. На кладбище пришло человек 30. Бывшие соратники не пришли. Но в архиве прокуратуры сохранился странный документ. За 2 дня до того последнего вечера Сыдыкову доставили повестку. Его вызывали на допрос в качестве свидетеля по делу о хищении государственных средств. Допрос назначен на 30 октября. Совпадение ли, что его земной путь оборвался за день до допроса? Семья утверждает «да», трагическое совпадение. Но существуют сомневающиеся. Они задают вопрос. Мог ли человек, который всю жизнь контролировал ситуацию, выбрать последний контроль над собственным финалом? В кабинете, где его нашли, на столе лежала записка. Одна строчка, написанная его рукой. «Простите, если сможете». Кому адресовано? Семье, народу или самому себе? Эту записку забрала жена и никому не показывала. Но одна из медсестер скорой помощи успела прочитать и запомнила. Еще одна деталь. В последние часы Сыдыков не принимал лекарства от сердца, которое врач выписал утром. Рецепт нашли нетронутым. Таблетки остались в аптечке. Забыл или не захотел, никто не знает. А самая загадочная деталь всплыла через год после его ухода. Один из сотрудников архива при разборе документов нашел запечатанный конверт с надписью «Вскрыть в случае моей смерти». Внутри лежал список из 37 фамилий, без пояснений, просто имена. Когда список передали новому руководству республики, 3 из перечисленных уже занимали высокие посты в правительстве. Еще 5 возглавляли крупные компании, остальные исчезли из публичного пространства. Что означал этот список? Долги? Союзники? Предатели? Конверт не содержал объяснений, только имена и молчание. Так закончился путь Усена Сыдыкова, человека, который 20 лет управлял республикой из тени. Строил империю влияния, которая пережила его на десятилетия. Обогатился на деньги народа, который жил в нищете. Предал тех, кто ему доверял, и был предан теми, кому доверял сам. Умер в одиночестве на полу собственного кабинета.
В последний момент рядом не было ни соратников, ни учеников, ни тех, кому он когда-то помог. Только жена услышала, как оборвалась его жизнь. После того последнего октябрьского вечера судьбы разошлись в разные стороны, как осколки разбитого зеркала. Семья Сыдыкова получила то, что было обещано по негласной сделке. Вдова продолжала жить в служебной квартире до конца своих дней, получала ежемесячное содержание от неизвестного благодетеля. Она умерла через 10 лет, так и не дав ни одного интервью о муже. Дочь осталась в Лондоне, вышла замуж за британского финансиста, построила успешную карьеру в банковской сфере. Она никогда не комментировала прошлое отца, изменила фамилию и растворилась в западном обществе. Сын работал в коммерческом банке Бишкека, дорос до среднего менеджмента, жил скромно, без роскоши. Он единственный, кто иногда приезжал на могилу отца. Рано утром, когда на кладбище никого нет. Активы, которые Сыдыков контролировал при жизни, перешли к Асану, его бывшему ученику. К 2000-м годам Асан стал одним из богатейших людей Киргизии. Владел предприятиями, банками, торговыми сетями. Он построил 3 школы, отремонтировал больницу, финансировал строительство дорог. Власть называла его примером успешного предпринимателя новой эпохи. Журналисты писали восхищенные статьи. А то, что этот бизнес вырос из партийных схем времен Сыдыкова, предпочитали не вспоминать. Асан умер в 2015 году в собственном особняке от старости. Похороны были пышными, с государственными почестями. На прощание пришли сотни людей. О Сыдыкове в речах не упоминали ни разу. Токтабек, предавший своего патрона, прожил всего 2 года после побега в Россию. Официальная причина смерти — инфаркт. Но его вдова до конца жизни утверждала — муж был убит. Никаких доказательств она предоставить не могла. Только интуицию и воспоминания о том, как Токтабек последние месяцы жил в постоянном страхе, менял адреса, боялся открывать дверь незнакомцам. Его дети получили крупную компенсацию и переехали в Германию. Они отказываются говорить об отце. Страна изменилась. Киргизия прошла через хаос 90-х, через революции, через смену власти. Но система, которую строили такие люди, как Сыдыков, оказалась живучей. Коррупция никуда не делась. Схемы обогащения через государственные контракты продолжали работать. Офшоры по-прежнему хранили деньги, которые должны были идти на школы и больницы. Имена менялись, лица менялись, а суть оставалась прежней. Золото, которое нашли в сейфе подвала ЦК в декабре 91 года и которое исчезло через 3 дня, так и не всплыло. Ни один слиток не появился на рынке. Ни одна зацепка не привела следствие к тем, кто вывез эти 20 килограммов. Тетрадь с записями Сыдыкова исчезла вместе с золотом. Досье «Сокол-7» сгорело во всех 3 экземплярах. Список из 37 имен, найденный в запечатанном конверте, засекретили и убрали в спецхранилище. Все нити оборвались. Все свидетели либо умерли, либо молчат. Правда погребена так глубоко, что откопать ее уже невозможно. Но остается вопрос, который не дает покоя исследователям, журналистам, историкам. Кто на самом деле управлял всей этой системой? Был ли Усен Сыдыков главным архитектором? Или сам был лишь винтиком в механизме, который создавался выше и глубже? Москва? Спецслужбы? Теневые структуры, которые пережили распад Союза и продолжают работать до сих пор? И главное, куда делись миллиарды, высосанные из бедной республики за десятилетия? Они осели в офшорах? Превратились в западную недвижимость? Или до сих пор лежат в тех самых тайниках, о которых знали только 3? И все 3 унесли секрет в могилу. Усен Сыдыков прожил 64 года. 20 из них управлял республикой из тени. Построил империю влияния, которая пережила его на десятилетия. Обогатился на деньги народа, который жил в нищете. Предал тех, кто ему доверял. И был предан теми, кому доверял сам. Умер в одиночестве, не дождавшись ни справедливости, ни прощения. На его могиле стоит скромный памятник без пышных эпитафий. Туда почти никто не приходит. Но вопрос остается открытым. А были ли другие, кто остался в тени еще глубже, чем сам серый кардинал?
Те, кто использовал Садыкова как инструмент, а потом избавился, когда инструмент стал опасен. И самое страшное — работает ли эта система до сих пор, только с новыми именами и новыми лицами, пока мы задаем вопросы о прошлом, не замечая, что настоящее устроено точно так же. Правда все еще там, в тех самых архивах, которые засекречены на 50 лет. В тех тайниках под старым зданием на улице Фрунзе, в памяти тех немногих, кто еще жив и молчит из страха. Ответ существует, но кто осмелится его найти?